Я, Куркутова Каролина, мне 6 лет. Степан Кадашников, стих «Ветер войны». Как было много тех героев, чьи неизвестные имена навеки их взяла с собою свой край неведомой война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли, их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрою, Коля, и вспыхнет, друг, ракетой свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не станет никогда. Лишь горький ветер на порою наполнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.